Друзья, здравствуйте, меня зовут Артем, и вы на канале, где я рассказываю о печах, каминах и парных. Мне часто звонят и спрашивают: Артем, а как можно отопить дом таким образом, чтобы у меня была печка с большим стеклом, но помещение грелось не только там, где оно установлено, но и другие, например, смежные комнаты, либо помещение на втором этаже. А что, если мне в эту печку монтировать какой-то теплообменник? А может быть, не монтировать, купить уже готовую печь с теплообменником? И вообще, будет ли это работать или нет? Об этом я вам как раз хочу сегодня и рассказать в этот морозный, свежий вечер. Сейчас мы находимся на выставочной площадке, где представлены образцы домов, бань и прочих бытовок. Нас пригласил наш партнер, компания Петродом. В одном из его проектов в доме «Шале» установлена печка с теплообменником. Та печь, про которую вы у меня часто спрашиваете. О ней сегодня и пойдет речь. Из -3 мы попали в +25, мы в доме «Шале». А сейчас я хотел бы вам представить Владимира, собственника компании «Петродом» и владельца этого прекрасного дома. Привет! Привет, Артем! Спасибо, что к нам приехали. Я очень долго этого добивался. Я тебя очень хотелось попасть к вам. Огромная загруженность в этом офисе, и нам выделили время, уже позднее, как вы видите, для того, чтобы могли вам рассказать о печи и конкретно об этом доме, почему же она здесь установлена, как в общем впечатление. Мы довольны. Ну, ты прекрасно сказал, -3. Я помню, когда было -5, я рано утром заехал. Мне хватило 20 минут, чуть-чуть подтопить, посидеть, и здесь было те же +25, вот как сейчас было очень комфортно. Я также был в футболке. Я думаю тоже скинуть кофту скоро, потому что реально тепло, очень комфортно. Расскажи, пожалуйста, вот проект «Шале». Снаружи я все посмотрел, все красиво, классно. Зашел внутрь, просторно, большие потолки, помещение, у тебя здесь были сотрудники. А вообще для клиента, те, кто покупает дома, какая может быть планировка? Как вообще идея родилась вот этого дома? Первоначально мы долго думали сделать современный дом для современных людей, которым интересно необычные стандартные дома, которые уже приелись, а что-то новое, интересное, с большими потолками, со внутренним воздухом, чтобы дышало свободно, с большими панорамными окнами. Мы долго искали разные проекты, это микс где-то из 5 разных проектов, которые существуют у нас в России непосредственно на Западе, смотрели непосредственно туда. Плюс я люблю ездить зимой, кататься на горных лыжах, и свесы зачастую тоже решает все. Большие свесы создают комфорт, уют внешне, снаружи, не дают возможность попадать дождя, и летом, осенью можно спокойно сидеть на веранде. Первый в проекте, была основная задача сделать компактные форматы домов, максимально так, чтобы они могли трансформироваться в зависимости от потребностей непосредственно наших клиентов. Единственное, что здесь только эта несущая стена, потому что разные уровни. И здесь, как представлено, можно сделать некие порталы, можно нарезать комнаты, можно сделать отдельно тамбур, можно частично обрезать веранду, например, не нужна большая, мы хотим что-то сделать, еще какую-то комнату. Плюс проект существует от размера 6 на 6 до 9 на 12. Мы сейчас в проекте 7 на 9. Мне здесь комфортно. Я по своим ощущениям предполагаю, что это, скорее всего, семья, с ребенком, с 2 детьми, возможно. Здесь, наверное, кухня-гостиная. Это, по моему видению, там, допустим, детская, спальня. И отдельно от веранды можно забрать какую-то часть и сделать там душевую, санузел, душевую, санузел, все правильно. У нас, есть в исполнении проекты, когда здесь мы просто сделали некую часть еще одной входной группы. Здесь делается просто кухня и большое открытое пространство, где возле каминной печи вечером очень кайфово проводить время. Да, пространства здесь очень много. При этом была задача основная, чтобы дом был круглогодичного проживания, вне зависимости от того, что у нас большие панорамные окна, они фактически 2 на 2. То есть они достаточно большие. Это каркасная технология. Только хотел спросить. Да, это быстро возводимая каркасная технология. В среднем срок возведения данного дома от 2 недель до 4 недель под ключ уже непосредственно. При этом в нем тепло. Утепление, в данном случае, утепление 200, пол 200,
и потолок, да, крыша. и да. Это уже крыша является. Это крыша, да. Ага. 150-е стены. Угу. Этого достаточно. Легко трансформируется, кому-то страшно, кто-то хочет, чтобы было вот гарантированно более тепло. В 250 вообще по кругу. То есть это все можно еще теплее сделать, чтобы был термос. Еще теплее сделать. Это термос, это перехлестное утепление, это премиальные форматы утеплителя, пленок, это сухой каркас, это контробрешетка снутри, контробрешетка снаружи. Ну, то есть это полноценный качественный дом для круглогодичного проживания. Также этот дом у нас заказывают в формате бань. Да, это актуально сейчас на данный момент. Ну, кто-то хочет или гостевой домик, или хочет гостевой домик плюс дополнительную баню. Welcome. Совершенно нормально, быстро трансформируется. Получается шикарная там парилка 3х3 с помывочной, с раздевалкой. И здесь, большая комната отдыха. Да, как бы здесь одни из наших клиентов вообще поставили там мини-бильярд американский. Молодцы какие. А вот твои клиенты по планировке какой формат чаще выбирают? Ну, например, мы смотрим сверху на сам периметр, да, этого дома. Вот этот формат. Этот формат. Он основной, и мы его и выбрали для постройки, вот этот формат, потому что он очень оптимальный. 2 комнаты, просто представлены, да, и большой зал. Потому что в наше время люди современные, они ценят простор, уют, ну, как бы уже устали делить все на маленькие вот такие вот клетушки. Ну, мы уже выслужили. То есть, если семья больше, соответственно, увеличиваются габариты дома. Точно. 9 на 12 можно полноценно жить, 3 детей, 2 взрослых. Не требуется веранда, мы занимаем пространство еще теплым контуром, да, получается? Да, теплым контуром, полностью все тоже в теплом контуре. То есть можно комбинировать так, как угодно. Встает вопрос с отоплением. Ну, здесь ты нам помог. Так как помещения делятся на некоторые помещения, там спальни, допустим, в вашем варианте там кухня, ну и плюс некий гардероб, стал вопрос по отоплению этого дома. Как его отопить? Потому что печка находится в основном в большом помещении, все тепло скапливается здесь. В маленькое помещение тепло не пойдет в силу там, законов теплотехники и физики. При открытых дверях замещение будет происходить очень долго. Поэтому мы приняли решение поставить печь с радиаторами. У Владимира есть опыт уже установки печи Гучелава, но без радиаторов. Это вот в соседнем проекте дома. Он как называется? Лофт? Лофт. Да, в лофте мы ставили печь, но отводили горячий воздух в соседнее помещение. Но для такого формата, для большего, более эффективно все-таки поставить радиаторы. Об этом мы вам сейчас расскажем. Сейчас мы находимся на Выборгском шоссе 389. Еще одна площадка открывается на Пулковском шоссе 53. Да. Я знаю. Если нет возможности доехать, вы можете посмотреть по ссылке в описании Петродома и выбрать понравившийся проект и позвонить Владимиру или одному из менеджеров. Спасибо большое, что пригласил. Буду рассказывать о печи, которая вас греет. Давай, тебе спасибо. Спасибо большое. Все. А я о печи. Печь Гучелава. Многим известно, о ней есть куча видеообзоров, в том числе и наших, по ссылке ниже в описании. Много про нее сказано. Стоит такая печь и у моей тещи уже 10-й год. Но о печи Гучелава Термо нет ни одного видеообзора. Мы решили исправить эту ситуацию. Печь Гучелава Термо выполнена из чугуна. Вес ее составляет 155 килограмм. В отличие от Гучелава без теплообменника, в этой печи он как раз таки встроен. Сам теплообменник находится в топочной камере. Он же опоясан всем пламенем, нагревает антифриз либо воду, смотря что вы залили в систему, и быстро отправляет ее в коллекторную группу. Все, вот это водяная рубашка, которая нагревает дрова, и разогретый теплоноситель отправляется в путешествие к радиаторам. Мощность самой печи 15,5 киловатт, но это не значит, что все 15,5 она выдает в воздух. 9 из них это на нагрев теплоносителя, 9 киловатт уходит на нагрев емкости в этой водяной рубашке, которая уже передает тепло непосредственно в теплоноситель. Помимо печи нам потребуется целая коллекторная группа. Здесь есть большое количество преимуществ. Это экономия и снижение затрат на отопление. Теплоноситель, который распределяется в зависимости от степени охлаждения конкретного обогреваемого участка, остывает медленнее, соответственно, расход топлива снижается. Коллекторная система отопления состоит из нескольких узлов.
Это распределительный узел, гребенка или коллектор. Часть трубы с одним входом и с любым количеством выхода на отапливаемый участок для распределения теплоносителей под каждый конкретный радиатор. Расширительный бак. Через него происходит подпитка системы отопления водой, что необходимо для создания определенного давления. Коллекторная система позволяет в любой момент обслужить всю цепочку отопительных радиаторов. Если один из радиаторов в одном из помещений вышел из строя, то нет необходимости сливать всю систему для того, чтобы его починить или заменить. Вы можете отключить радиатор, снять его, поставить другой и дальше уже подключиться к системе. Также вы можете отключить радиатор непосредственно в этом месте, в коллекторной группе, и они не будут нагреваться. У вас нет никакой необходимости бегать по помещениям, в комнаты и перекрывать клапана. Как и для любой другой отопительной печи, для печи с теплообменником необходимо предусмотреть термозащиту стен, пола и, соответственно, потолка, потолочных перекрытий, крыши. В этом проекте мы применили следующие материалы. Противопожарная стена выполнена на скользящем профиле. Внутри установлена базальтовая вата Rockwell Firebuds фольгированная. Внутри проклеены скотчем. Верхние декоративные панели – это Flama Design. Такие вот под кирпичик. Торцы перекрыли деревяшечкой, деревянным уголком. На полу лист минерита. Сверху лист миллиметровой стали, окрашенный в черный цвет. И непосредственно сама печка. Угли выпадают на металлическую поверхность. Также вы можете складывать рядом дрова, не боясь испортить свой красивый пол. Эта печь имеет низкую температуру отходящих газов, потому что у нее внутри устроен теплообменник, который забирает всю энергию от дров в теплоноситель. Поэтому в этом проекте мы использовали дымоход Magma, но с 304 стали, кислотоустойчивый. Скорость горения и, как следствие, та тепловая мощность, которую выделяет печь, зависит от воздуха, поступаемого в камеру сгорания. В печи есть первичная подача воздуха в зону классникового горения и вторичная подача воздуха на верхнее горение. Помимо этого есть регулятор подачи воздуха через заднюю стенку в камеру сгорания. Сзади установлен специальный механизм из биметалла, который реагирует на тепло, на холод. Как только печка начинает остывать, в помещении становится прохладно, она приоткрывает клапан, и большее количество кислорода поступает в камеру сгорания, при этом дрова разгораются, выделяя больше энергии. Как только температура в помещении становится достаточно тепло, она прикрывает заслонку. Но можно воспользоваться и механическим путем. Вот этот регулятор позволяет нам открывать либо закрывать заслонку сзади, то есть либо увеличивая, либо уменьшая мощность самого отопительного прибора. Правильно эксплуатировать печку нужно следующим образом. При растопке вы открываете подачу воздуха на классник, открываете вторичную подачу воздуха, закладываете дрова, растапливаете печку. Первые 10-15 минут в таком режиме она должна работать. Через 15 минут вы перекрываете нижнюю подачу воздуха, закрывая ее, оставляете только верхнюю. И дальше реагирует уже сам биметалл, тот механизм сзади, который находится в печи. Тем самым печка сама регулирует температуру, необходимую для того, чтобы вам было комфортно. Печь с теплообменником позволяет нагреть те помещения, которые находятся далеко от самого отопительного прибора. Принцип работы печи с теплообменником очень простой. Вода нагревается в котле, в корпусе печи. Нагреваясь, она уходит в коллекторную группу и далее на радиаторы. Количество радиаторов может быть любым. Это зависит только от мощности самого теплообменника. Возвращаясь через весь контур, нагретая вода, уже остывшая, точнее, вода попадает в коллектор, в гребенку. Дальше насосом прогоняется в сам теплообменник, нагревается до нужной температуры и делает тот же самый путь. Таким образом, он нагревает те помещения, которые вам необходимо нагреть. В зависимости от температуры на улице и от того, как утеплено само помещение, такую печь в среднем нужно топить 2 раза в сутки. Это утром и на ночь. Здесь мы рассмотрели типовую схему одноэтажного дома, но если вам есть необходимость отопить второй этаж, то схема остается прежней. Добавляется еще один вход и выход для теплоносителя и подключаются радиаторы на втором этаже. Для этого устанавливается более мощный насос.
В этом видео мы постарались объять необъятное, но, к сожалению, на все вопросы, которые, скорее всего, возникли у вас, мы не смогли ответить, может быть, что-то упустили, или хотелось бы рассказать вам намного больше. Задавайте вопросы в комментариях, мы с радостью на них будем отвечать. Мы занимаемся практикой, теорией планируем заниматься только на пенсии, поэтому все модификации системы, они возможны. Туда можно подключать электрокотлы, туда можно подключать емкости буферного нагрева, баки косвенного нагрева, все что угодно. Мы с радостью готовы все это рассчитать, рассказать, описать. Но о самом этом проекте вы можете также прочитать чуть ниже в описании с примерной стоимостью всех материалов и услуг. Задавайте свои вопросы в комментарии, либо пишите нам на WhatsApp, в Telegram, либо на электронную почту. Всегда ответим, посчитаем проект, сделаем визуализацию. Все это абсолютно бесплатно, без выезда на обмер. Всем пока!